Дубаское утро. Страна угля и всякой нечисти опять проснулась. И что она нам сегодня подарит, неизвестно нам. Общество сурикатов начало потихоньку просыпаться нам. Вот стоят ярких первых два представителя. Они ведут утренний чай. На больших просторах Донбасса обосновался наш маленький. Очень-таки неуютненький нам городок, а точнее блокпост. Біль втрати ніколи не заглушиться, напевно. Мені ще до сих пор не віриться, що він загинув. І я його ще до сих пор чекаю і, напевно, буду до сих, ну, не знаю, скільки буду жити, буду чекати. Тому що я його не бачила не мертвим, не, не в гробу я його не бачила, в закритій гробі. Якби це не віриться в це, що він не прийде. Тим більше він мені увір... він не увіряв, просто що з ним нічого не случиться, і він вернеться до мене. Але ж гордець за те, що він погиб у нас героєм, дійсно є. Жили ми по-скромному, ніяких доходів лишніх не було. Обична робота, обичні люди, як усі. Обичні, там кредити, свої проблеми, діти, хвороби, усе як усіх. Але дійсно є гордість за те, що він погиб в героїв. І що про нього і в наластях теж казали, що загинув такий Лупікс Яніс, який нікому не був відомий. Але загинув він, із, я думаю, що. Для країни, для своєї він багато чого показав і зробив. Просто, якби біль втрати, а ще маленькі діти, яким нічого не поясниш. Вони кожен день чекають свого батька і кожен день йому телефонують, і кожен день її питають, а де він. Що я я сама розумію, що я оту біль, яка насправді є у серці, я її заглушую тим, що я його чекаю. Просто я не вірю в те, що він загинув. І буквально вчора Святослав підходить і питає: мама, коли наш папа приїде? І я на автоматі йому відповіла: приїде скоро з роботи. Ми його будемо чекати, і він приїде. День похорон дуже багато людей прийшло. Я просто не чекала. Я, я виросла в цьому селі, але Яніс був не з цього села. І прийшло усе село підтримати і провести в останню путь. Же, і допомогти нам. Дійсно, допомогли. Іменно село нам допомагало, все село. Тому що вони приносили і гроші, і все, що в кого було, усе тягнули, тому що знали, як ми жили, як усі, напевно. Але ж таке горе, ніхто його не чекав. Никто не ждал такого горя. Все приносили нам, помогали, и все співчуття. Но сейчас я в село ну, практически ж не выхожу, потому что ну, мне не до того. репортаж степей Донбасса нам. Все обратно, ж те же не бритые, не мытые лица нам. И что же они тут отворят нам? Давайте взглянем. О, братва готовит себе кушать традиционную хохлядскую еду. Как сержант он был на уровне с офицерами. Он со всей душой учил личный состав, который мы учили, который после этого уезжал в АТО. Он душу вкладывал и много знаний, которые он знал, он передал людям, которые сейчас там находятся. Когда стал вопрос в очередной раз менять наших товарищей там, он один из первых, кто задержал вперед, сказал, я однозначно надо поеду, потому что мой долг защищать Родину, то же самое, как и вы были там, и кто там еще будет. Выполнял там задачи на уровне с офицерами одинаково абсолютно. Все задачи выполнял те, которые ставились. В один из дней... Поехал выручать наших товарищей, которые попали в засаду и погибли. И вследствие подрыва на фугасе машины, в которой он был, погиб сам. Геройский погиб. Вот еще один, так сказать, наш житель нашего мини-суперпоста Дмитрина. Он спрятал носик нам, потому как все-таки ветерок... О! Все-таки вот он вы, вот вам вот, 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 показал свой клювик нам и спрятался, потому что хоть и юга, но все-таки ветер дует. Если говорить о яне, то говорить, в принципе, можно и обо мне, потому что э, каждый мужчина, ну, я буду говорить о нас, о неженцах и Черниговской области, кто здесь живет, делает свой выбор в определенный момент. Приняли решение пойти служить. Была третья волна мобилизации. Вот. И с Яном мы пересекли 2 августа этого года. То есть в момент, когда была сформирована команда, отправлялась она в Десну, в учебный центр, 169-й учебный центр сухопутных войск Украины. Вот. Ехали в автобусе, вместе познакомились, как-то вместе сошлись, вместе попали в одно подразделение. И так вот с первого дня начали потихонечку вникать в ту ситуацию, которая сложилась в части. Вот, в стране, и, ну и в целом вот в таком плане происходило наше знакомство. У нас команда была небольшая, ехало всего пять человек снежина в Десну направлялась. И вот таким образом мы познакомились с Яном. Именно обыкновенный, нормальный, хороший, ну, сказать мужик как-то слово, ну, обыкновенный парень, который, можно сказать, дух, душа рубаха, ну, тоже как-то сейчас уже очень тяжело говорить, потому что эпитетов можно подбирать массу. Поэтому, что могу сказать? За все время, сколько находились там, это лучшая половина была, как сказать, в плане друга, все остальное. Утром с подъема просыпаешься, всегда предложит Дим, давай там чай, кофе, что-то сообразим, быстренько все в таком плане. Никогда не подведет. Попросил что-то сделать, хотя по должности мы абсолютно одинаковые были, попросил что-то сделать. Даже то, что на его не распространялось обязанности, всегда сделает, поможет. Таким вот образом мы подошли к тому периоду, когда мы уехали уже в АТО. теплые вещи, привет, блядь. Так Спасибо, тепло утепление, понял. Делить. <laughs> На теплые бунгало, блядь. Намек супер, понял, супер, да. Супер бунгало, супер вот, находились мы под Дебальцево, острая могила, опорный пункт 2, так называемый. Вот. И адаптация происходит буквально в течение часа-двух. Если человек в течение часа-двух начинает теряться, то в конечном итоге результат будет, как правило, отрицательный. Или он не справляется, его надо просто реально вывозить, или он просто подвергает себя серьезной опасности и может просто реально человек погибнуть. Вот, поэтому, когда приехали, адаптировались очень быстро, даже вникли во всю ситуацию, потому что на объяснение замена личного состава происходила настолько быстро, Потому что вероятность обстрела очень высокая, и перед нами, которые ребята приезжали в момент э, именно ротации, произошел минометный обстрел очень плотный, вот и многочасовой. Поэтому здесь все происходит очень быстро. Приехали, поменялись, все, объяснили, э, разобрались, где мы будем жить, где наши боевые участки, наши обязанности. Вот этих первых два часа, наверное, такое вот было самое сложное. Но Ян молодец, не растерялся сразу. Так, живем здесь, занимаемся тем-то, тем-то, все, надо сделать э, определенные манипуляции, то есть там привести оружие, все остальное. Ну, тот, кто, допустим, находится в зоне АТО или был в зоне АТО, он прекрасно это все понимает. Вот. И так вот началась наша служба. Обыкновенная армейская, рутина, можно рутиной назвать, обыкновенная рутина. То есть стоишь на посту, потом бодрствуешь выполняешь поставленные задачи. Если это есть разведвыход, значит разведвыход. Если есть какое-то боевое сопровождение, то боевое сопровождение или колонны, или техника, встреча, проводка техники, которая проходит через блокпост. Ну и, соответственно, защита самого блокпоста от, будем так сказать, от противника. Ну, противник неусловный, противник серьезный, сильный, высокоподготовленный. И когда говорят, что там наркоманы, алкоголики, то я хочу сказать одно. Может, где-то оно и есть такое, но я в это не верю. Судя по тому, как работала их артиллерия, их минометные расчеты, абсолютно там служат люди очень высокого класса. Вот, уровень подготовки очень высокий, очень высокий. Поэтому соответствующим образом, только при желании людей, которые находятся на посту, при их профессиональном, как сказать, наверное, скорее всего, при желании стать профессионалом, есть возможность противостоять тем людям, которые воюют против нас, против этого противника. Вот. Место службы было, ну, если брать по оперативной обстановке, по тем ситуациям, которые складывались, у нас место службы очень тяжелое, очень тяжелое место службы. Вдали мы видим, так сказать, первый блок пост нам, ну по счету он второй, ну так как он с той стороны первый нам за прошедшие сутки нам слегка так нас потрепали, но ну, только слегка, а так обычно как все. Ни в коем разе, ни в коем разе нам, а я сосу молоко. Вот, и некоторые он сосут молоко, а в сурикатов военных тайн не бывает. Потому что ситуация была, практически посты находились в тактическом окружении, то есть мы условно контролировали там прилегающие дороги и тому подобное в таком плане. Вот. Ну, служба есть, служба надо ее нести, потому что мы прекрасно понимали, что если будет захвачен наш пост, соседний пост острова Могила, то это уже прямой выход на уничтожение самого города Дебальцева и прилегающей территории. Потому что самой вот острой могилы, все Дебальцево просто на ладони. Она над уровнем моря находится 330 метров, одна из самых высоких точек в Донецкой области, если не самая высокая. Вот. поэтому так нести службу на этом месте. Вот наша, <пыла> <пыла> так сказать, была хата. После попадания минометного снаряда на все, что от нее осталось. Ну. Это наше правительство нам, наши главнокомандующие так укрепляют по старинке. Ну, временами Второй мировой войны они думают нам, что современная война, она ничем не отличается. Но... Вот за бота нам о наших войнах. Посмотрите, что осталось от блиндажа, где могли сидеть бы люди. Но. но по счастливому стечению обстоятельств, благодаря, тут ничего и никого не было. Но. Офицеры, которые нас учили, в том числе очень много неженских, вот, они до сих пор говорят следующее. Говорят, мы, говорит, не можем привыкнуть, что ты один ходишь. Вы всегда ходили парой. Вы в паре, в полигоне, в парой. На занятиях, везде вместе, все вопросы решаются вместе. Домой едете вместе, с дома едете вместе. Ну вот, реально, ситуация, которая произошла с ребятами, с гибелью Яна, она действительно расставляет все точки, наверное, нады. «и». и реально понимаешь, кто друг, кто брат, кто так, кто сяк. Вот поэтому реально не хватает, и что говорить. У меня не удалось просто приехать на похороны Яна. Хотя меня с поста сняли, сказали, что я должен ехать, но получилось так, что не, не удалось мне вот именно приехать на похороны. Я только приехал уже на 9 дней, как раз ротация была, и с ротацией приехал, сразу же приехал сюда в Нежин, приехал к Яну вот. с семьей. Мы знакомы были, но не так близко уже, как сейчас стали знакомы, общаемся, поддерживаем отношения. Он всегда шутковал, что я, конечно, украинец, но у меня течет арийская кровь. І це для нього була така гордість, що він зарізка кров'ю, а я українка, звичайно. Так, я так його питаю, він, звісно, а як же ж? Він мечтав, що колись ми виліземо з долгів, попідростають діти і поїдемо в Латвію до його рідні, так як у нього багато рідні, в Латвії є по батьковій лінії. так. Ну, він же ж всегда, ну, з гордістю казав, що да, у мене арійська кров, це ж латиши, це ж от нємців, да, німці це арійці, і в мене арійська кров. І ми поїдемо обов'язково на мою родину, ну, до батька туди, де його дід похований, бабуся його похована, ще там тітка в нього жива, і брат двоюродний є у Латвії. Він туди мечтав, просто з дітьми поїхати. Ще казав, Святослав підросте, будемо його вчити латишському язику. Я кажу, мама, дай нам береться на українській мові з нашими хворогами, ти вже мама, латвійський. Мама, латвійський. <laughs> Він каже, що латинська мова не важка, будемо вчити. І от телекомпанія Чита плюс Ріга, тобіж Каца плюс Латиш, відновляє. Катиш, а не Латиш. Ну, не важливо, ну що ви. Я тебе зорі квартаном, чи що? Не важливо, ну колега, ну що ви. Могу вести репортаж я. Препоратор с оператором. Давайте. Сейчас давайте. Первое. Давайте. Хохлы в Донецке, да? <соцентричный> да. Так, коллеги. А нас не с достопримечательностями. Вот очень часто задают вопросы такие, и слышали тоже. Вот он латыш и все остальное. Что связывает его с Украиной? Он гражданин Украины, потому что если взять наше отделение, у нас всего там четыре человека было, кто там находился с нашего отделения. Если по национальному признаку подходить, то получается один русский, один латыш, один еврей, один украинец. Вот такое <laughs> интересное отделение. Но все это граждане Украины, все это наши. Вот, и никто там не делится. Только так. Шутками, прибаутками. Кто сало, кто водка, кто огурец любит, кто им отцу кушает. Так что вот так и служили. Теперь не хватает. И однозначно для меня это потеря невосполнимая. Мне уже разговоры вели, типа, надо же искать нового напарника, опять ехать. Я говорю, нет, если уже коснется, то буду сам. Уже все равно никто не заменит. Потому что я знал, что любая ситуация, которая произойдет там, он не даст заднюю, вытащит, как угодно, на себе вынесет, сам останется, но ну, таких людей мало, очень мало. У каждого человека свои принципы были. І є, і будуть свої принципи. Так? І От мій чоловік він вважав так. Він мені завжди казав, якщо ми, і ще само з першої мобілізації, тільки починався Майдан, почалось на Донецьку, на Донбасі ця ж війна. Починалась, да, тільки починалася. Перша мобілізація, він пішов, записався добровольцем, але його не взяли тоді. Він сходив сюди в Ніж на якісь учені, і він повернувся. Я кажу, для чого ну, тобі треба? Ну, у нас троє дітей, і дитина інвалід, і как би. Для чого ти підеш, не дай Бог, що з тобою случиться, як я буду. І нічого за мною каже, не случиться. А якщо ми туди не підемо захищати защі... захищати ту землю, то що це наша Україна, і якщо ми туди не підемо захищати, то тоді те, що там знаходиться, там іменно, прийде сюди, до нас і, буде... і будуть здіватися над нашими дітьми, будуть убивати наших дітей, і будуть насілувати наших жінок, і я дов туди йти. Це його було, Ну і це його було, ну якби він. Ну он был людина. Перед э, гибелью Яна была череда событий, которая, в принципе, вот, и последовала, почему и как погиб. Буквально за два дня перед гибелью Яна, когда к нам шла колонна, именно на наш пост и на соседний пост шла колонна, везла продукты, воду, топливо везла, боеприпасы везли к нам, была, информация поступила, что будет работать по нам артиллерия противника и потом будет атаковать пехота. Вот, приблизительно даже время разведка установила, передала нам эти данные. Вот. Но на подходе колонны была атакована колонна, вот, была подбита БМП. Э -э техника, которая везла груз, она прорваться смогла, но подбитая БМП, в ней погиб механик-водитель. Погибло БМП точно так же, как произошло впоследствии с Яном. Это подрыв на Фугасе. То есть буквально 700-800 метров не доезжая, то есть вне зоны видимости уже поста, произошел подрыв. Вот, э, минометный обстрел очень серьезный, жесткий, многочасовой. Вот, после этого уже в дальнейшем э, те люди, которые э, командиры сопровождали колонну, это подполковник Рвачев, на следующий день, они даже в тот день они приняли решение а в чем мы впоследствии узнали? Это искать новый маршрут движения к нам на посты, потому что дорога реально выходила уже из-под контроля. Вот, в связи с этими частыми перемириями, то, к, перемирия они приводят к чему Только к тому, что противник подводит боеприпасы, производит передислокацию, усиливается, и потом перемирия они заканчивают по своему усмотрению в любой момент. И в результате этого, так называю, назвали в дальнейшем эту группа Рвачева, выехали они из Дебальцева в поисках маршрута, эта группа пропала. Вот. Потом группа была обнаружена, а именно что осталось? То есть их автомобиль тоже подорвался на фугасе, где-то, наверное, ну, в том районе, где, в принципе, украинские подразделения не перемещаются. Ну, возможно, это как как специально, ну, если говорить с точки зрения противника, они, возможно, просто предусматривали какие-то варианты, предугадывали. Проводили просто сев фугасами прилегающие территории. Вот. И машина, в которой погиб Ян, это она была вызвана с одного поста, то есть э, с первого опорного пункта. Мы на втором, а с первого. Между нами приблизительно расстояние около трех километров. Вот. То есть, как всегда, ну, в такой ситуации нету там, как говорят, приказы, все остальное То есть командир поста сам То есть ребята определяются, кто выезжает, как определяется То есть командир поста только подтверждает Но всегда, соответственно, выезжает тот, кто постарше, тот, кто пограмотней Как правило, выезжали из отделения снайперов, кто-то выезжал из нас То есть перед этим буквально за один день выезжал я А тут, ну, проявил желание, будем сказать, Ян Говорит, ну, я поеду, все там вот. Хотя, честно говоря, какое-то предчувствие было, что может что-то произойти по дороге. Но как-то не по дороге больше, а, наверное, то, что произойти может на том посту. И группик ребятам, то есть в большей степени к Яну обратился. Говорю, вы там приедете на посту, машину передадите ну, ребятам, которые там находятся на посту службы несут. Они местность знают, они знают, для чего машина нужна съездить, а вы побудьте там, побудьте. То есть обыкновенное боевое сопровождение автомобиля, чтобы его по пути, по дороге никто не напал, не отбил. И все. И дорога вся эта составляла ну, полторы-две минуты, не больше. Ну три это максимум, наверное, будет. Вот. и буквально только поговорили. Там выезжала группа. Получается в составе пяти человек: водитель э -э, Анатолий Олейник, э -э, грантометчик Александр Будько, ну и Ян Лупекс, снайпер. Вот это вот ребята, которые погибли. И еще э, два человека было на борту, Валера и Григорий, которые потом получили ранения. Вот, и буквально отъехав, наверное, метров 700-800, тоже опять вне зоны видимости поста, э, получается, машина съезжала в низину, наехала на фугас, э, который находился, заминирован рядом с дорогой был, произошел подрыв. Вот. По радиостанции слышали уже, с соседнего поста вызвали. Я собрал свою группу, выдвинулось нас шесть человек туда. Вот. А со второго поста выдвинулся экипаж на БМП. Вот к месту событий, когда прибыли, по, навстречу нам двигалось двое наших вот, сослуживцев Валера и Гриша. Вот. Григорий так, получил средней тяжести ранения. У Валеры было ранение очень серьезное, практически рука была оторвана. Вот, но самостоятельно передвигались, друг другу помощь оказали. То есть уже ребята э, с, с медиками забрали на пост и оказывали там уже помощь. А мы уже проду, продолжали выдвигаться, потому что ситуацию мы не знали. Там, где произошел взрыв, подрыв, эта зона находится в невидимости. Прибыли туда, ну и там эта вся картина, конечно, предстала перед глазами. То есть вот с двух постов врач, медик сражался за жизнь. Всех, ну, за исключением Яна, потому что Ян действительно оказался в той ситуации. Как неутешительно говорить. Ну, единственное, что он, как сказать, он принял смерть, наверное, очень быстро. И он, наверное, скорее всего, просто ничего не понял, что с ним произошло. Остальные ребята, которые тоже погибли, вот их там еще. Два человека одна, с этой машины. И когда на помощь шли, ребята, с разведки парнишка подорвался тоже. То есть вот эти еще ребята, ну, они какое-то время жили. Ну, медицина не всецельная, и никто не всецелен, чтобы ну, оказать помощь такую. Поэтому такая ситуация сложилась. Даже в тот день не смогли забрать мы тело Яна, потому что машина горела, все, что вокруг, было заминировано, подходы были заминированы. Вот, инженерной разведки у нас не было. То есть мы уже ждали саперную группу, которая прибыла с Дебальцев на следующий день, провела разминирование прилегающей территории к автомобилю. Плюс они выявили еще один фугас, который был заложен рядом, который был рассчитан на нас. Ну, скорее всего, или стечение обстоятельств, или просто... В той ситуации, в стрессе, наверное, все находились, что никто лишнего ничего на дороге не трогал, не прикасался, все остались живы. Вот и ну, в дальнейшем все, в принципе, уже ситуацию знают. Забрали тело, отвезли в Харьковский морг, из Харьковского морга привезли уже в Нежин, где и похоронили. Это то, что касается Яна. То есть для учебного центра Десна это были самые, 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 наверное, самые большие потери, которые только были возможны. За весь период, сколько было ротаций, и все происходило вокруг одного поста.